Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, кто вы, откуда, чем занимаетесь? Здравствуйте, я Артем. Мы приехали из Крыма. Вам гости очень понравилось. Всё. Саша просто супер. Вкусно кормил, вкусно поил, лоб обалденный. Бутерброды классные. Вот эти сухофруктики очень нам понравились. Ходили на Гаверлу, поднимались, очень классно, тоже понравилось. Покорили вершину в составе всей группы, ни один не выпал. Саша подспадривал, помогал всех завел, очень доволен. Да. А ты часто ходишь в походы, Артем? Нет, не часто. Вообще первый раз, в принципе, так пошли. Первый Серьёзно, раз, да? да? А про нашу фирму, про Кулуар, откуда узнал? Ребята посоветовали, говорят, классная фирма, понравилась, им очень любят. Поэтому вот и мы вместе так соединились поучаствовали а были какие-то страхи сомнения у тебя перед этой поездкой Нет, что, ну... страхов не было потому что ребята сказали что фирма хорошая все четко будет поэтому какие могут быть страхи все организовано на высшем уровне нам еще будешь связываться с нашей фирмой конечно обязательно хорошо